Менее 2 десятилетий назад отдаленный остров столкнулся с экологической катастрофой, вызванной взрывом, крысами и мышами. Когда тысячи крыс остались наедине с пингвинами на маленьком острове, никто не мог предсказать, что произойдет дальше. Сначала никто не обратил на это особого внимания, но то, что произошло дальше, послужило поводом для одной из самых шокирующих экологических историй, которые когда-либо видели ученые. Крысы и мыши, которые убивали диких животных и уничтожали места гнездования. Все началось тихо, всего лишь с нескольких неожиданных изменений, но вскоре сам остров начал разваливаться так, как никто не мог предсказать. Итак, вся растительность, которая затем оказала влияние на дикую природу. Это необычная история острова Макуори и шокирующие последствия простой ошибки, которая вышла из-под контроля. Остров, о котором время забыло. Остров Макуори расположен у черта на куличках в окружении бурного Южного океана. Этот 34-километровый участок Гренландии казался достаточно мирным, но ему суждено было стать местом проведения одного из самых шокирующих экологических экспериментов в современной истории. В 1810 году, когда исследователи впервые обнаружили остров, они обнаружили место, не похожее ни на одно другое на этом острове — Земля. Пляжи кишели огромными морскими слонами, греющимися на солнце. Группы королевских пингвинов издавали громкие веселые звуки, которые эхом разносились по всему побережью. Но то, что по-настоящему выделяло этот остров, по-настоящему отличало его от других, находилось за берегом. Высокая трава кочки мягко колыхалась на ветру, образуя густые луга высотой выше роста взрослого человека. Высокие растения-гиганты, похожие на капусту с острова Макуори, росли по всей земле, словно покрытые листвой гиганты. Это был необычный остров. Это был дикий рай, нетронутый временем, где природа произрастала свободно на протяжении тысячелетий. Животные эволюционировали в изоляции. У них не было естественных хищников, и это отражалось в их стратегиях выживания. Буревестники, например, днем проводили свои дни в открытом море и возвращались только ночью, чтобы спрятаться в подземных норах. Этот хитроумный план прекрасно срабатывал на протяжении многих поколений. Но затем произошла первая ошибка. Отдаленное расположение острова, которое так долго обеспечивало его безопасность, внезапно стало его слабым местом. В начале 1800-х годов сюда прибыли охотники на тюленей, а вместе с ними и незваные безбилетники, крошечные существа, которым здесь не место. Крысы, мыши. В то время никто этого не понимал, но то, что последовало за этим, стало одной из самых тревожных историй предостережений в истории охраны окружающей среды. Тысячи крыс, которых оставили свободно размножаться среди местной фауны, особенно среди беззащитных пингвинов, вызвали цепочку событий, потрясших научный мир. Остров Макуори, когда-то забытый временем, вскоре приобрел дурную славу, и потребовалось более 2 столетий, чтобы полностью осознать последствия этого раннего вторжения и попытаться их устранить. Прибывают незваные гости. Охотники на тюленей, прибывшие на остров Макуори в 1800-х годах, понятия не имели, что в своих грузовых трюмах они несут семена разрушения. Среди их припасов и оборудования были спрятаны существа, которым суждено было навсегда изменить остров — крысы и мыши. Это были не просто вредители. Они были выжившими, достаточно выносливыми, чтобы переносить длительные морские путешествия, и достаточно предприимчивыми, чтобы сделать любое новое место своим домом. Для них остров Макуори был раем. Никаких хищников, бесконечные укрытия и больше еды. И что же это за еда? Самые уязвимые обитатели острова.
Буревестники, которые когда-то благополучно гнездились в подземных норах, погибли одними из первых. На протяжении тысячелетий этим птицам не приходилось защищаться от наземных хищников, но теперь их безопасные убежища внезапно превратились в шведский стол для голодных грызунов. Но крысы не довольствовались только яйцами. Они обнаружили, что птенцы являются легкой добычей, и даже спящие взрослые птицы небезопасны, и крысы на этом не остановились. Они поедали все, что могли найти. Цветы, семена, фрукты и крошечные прорастающие растения, оставляя за собой следы разрушения, которые быстро распространились по всему острову. Мыши, более мелкие, но еще более многочисленные, присоединились к ним. Они охотились на насекомых, поедая личинок, гусениц, мотыльков, пауков и жуков. Те самые нити, которые скрепляли экосистему острова Макуори, были разорваны. Поначалу охотники на тюленей замечали только ущерб, нанесенный их собственным запасом продовольствия. Крысы и мыши проникали повсюду, поедая их припасы и делая жизнь невыносимой. Что-то нужно было делать, и тогда решение казалось очевидным. Кто лучше кошек умеет ловить крыс и мышей? Возможно, это было сделано намеренно. Возможно, кошки появились случайно. Никто не знает наверняка. Но к началу 1800-х годов стало ясно одно. Кошки теперь были частью хрупкого равновесия на острове Макуори, а вместе с ними и проблемы острова стали множиться. Теперь остров был заполнен тысячами крыс, бесчисленным количеством мышей, свободно разгуливающими кошками и местными пингвинами, которые жили все вместе на небольшом пространстве. То, что последовало за этим, переросло в одну из самых шокирующих экологических катастроф, свидетелями которых когда-либо были ученые, доказав, что если оставить крыс наедине с пингвинами на маленьком острове, это может привести к гораздо большим последствиям, чем кто-либо мог себе представить. Когда решения становятся проблемами, предполагалось, что кошки все уладят. Их привезли для охоты на крыс и мышей, наводнивших остров Макуори, и они должны были восстановить равновесие. В конце концов, кошки, опытные хищники, и грызуны были их специальностью. На мгновение показалось, что план может сработать. Но на этом изолированном острове, где птицы так и не научились бояться хищников, кошки нашли более легкую добычу. Вместо того, чтобы гоняться за крысами, они обратили свое внимание на беззащитных морских птиц острова. Птицы, которые тысячи лет благополучно гнездились, внезапно оказались без защиты. Они не знали, как улететь, они не знали, как дать отпор, а кошки охотились не только для того, чтобы выжить. Они охотились ради спортивного интереса. Кошки устроили такую охоту, какой остров еще никогда не видел. Это была настоящая бойня. Ежегодно они убивали около 60 тысяч морских птиц. Это более 160 птиц в день. Виды, обитавшие на острове тысячи лет, начали исчезать один за другим. Пернатый попугай с острова Макуори, небольшая нелетающая птица, которая не могла убежать от кошек, вымерла. Разноцветный попугай с острова Макуори также исчез навсегда. В общей сложности было полностью уничтожено более 10 различных видов морских птиц, некоторые из них даже до того, как у ученых появилась возможность изучить их. Тем временем крысы продолжали размножаться. В то время как кошки охотились на птиц, крысы вели себя совершенно дико, совершая набеги на гнезда, пожирая растения и опережая любого хищника, который пытался их сдержать. Сам план, направленный на решение проблемы, только усугубил ее. Затем произошла еще одна ошибка, совершенная из лучших побуждений. В 1878 году кому-то пришла в голову, по их мнению, еще одна блестящая идея. Следуя старой традиции, они выпустили на остров кроликов. Причина была проста. Если бы моряки когда-нибудь потерпели кораблекрушение вблизи острова Макуори, у них были бы кролики, которых можно было бы поймать и съесть.
Но никто не предполагал, что произойдет, когда кролики окажутся на острове с пышной растительностью, без естественных хищников и с неограниченным количеством пищи. Они размножались с поразительной скоростью. К 1968 году по острову бродило более 100 тысяч кроликов. Это тоже были не милые безобидные кролики. Это были машины-пожиратели, которые пожирали все, что попадалось на глаза. Гигантские травы, густые кочки и даже корни местных растений были съедены дотла. Целые склоны холмов начали разрушаться, а растительная жизнь исчезать. Остров, который когда-то был зеленым, оживленным раем, превращался в бесплодную пустошь. Но худшее было еще впереди, и шокирующие последствия того, что тысячи крыс были оставлены наедине с пингвинами на этом маленьком острове, вот-вот должны были достичь своего разрушительного пика — потерянный рай. К середине 1900-х годов остров Макуори уже не был похож на тот дикий рай, которым когда-то восхищались первые исследователи. Яркий потусторонний пейзаж был почти неузнаваем. Там, где когда-то колыхались на ветру гигантские кочки, теперь были голые участки эродированной почвы. Там, где над ландшафтом возвышались великолепные мегагербы, остались лишь корявые остатки. Преображение было ошеломляющим. Это место было похоже не столько на природный заповедник, сколько на поле боя. Поле. Во многом в этом были виноваты кролики. Они съели примерно 40% всей растительности на острове. Они не просто обгладывали листья, но пожирали целые растения, включая корни. Когда растения исчезли, они разрыли почву в поисках дополнительной пищи. После себя они оставили лишь изрытый лунный ландшафт, лишенный жизни и разрушающийся под собственной тяжестью. А затем произошла катастрофа, потрясшая мир. В сентябре 2006 года мощный оползень обрушился на залив Лузитания, где находится одна из самых крупных колоний королевских пингвинов на острове. Более 500 квадратных метров склона, разрыхленного многолетней эрозией и поврежденного кроликами, внезапно обрушились, похоронив заживо сотни королевских пингвинов. Это был ужасный момент, который попал в заголовки газет и обозначил точку невозврата. В других местах уцелевшие птицы острова едва держались на ногах. Без растительного покрова их гнезда были открыты. Птенцы альбатросов, сидевшие на краях скал, стали легкой добычей для хищников, таких как поморники. Буревестники и пингвины, которые когда-то были хозяевами окружающей среды, теперь были уязвимы по всем фронтам. Ученые, посетившие остров в это время, были в ужасе от увиденного. Один исследователь описал его как ничто иное, как симпатичный загон для скота, что является явным преуменьшением для места, которое когда-то было богато биологическим разнообразием. Ущерб был не просто заметен, в некоторых местах он был необратим. Крысы тем временем процветали. С уменьшением количества кошек, которые могли бы их контролировать, популяция крыс выросла примерно до 36 тысяч особей. Они сновали по острову, поедая все, что угодно, от птичьих яиц до семян редких растений и размножаясь в тени. Мыши не отставали от них ни на шаг. Более 100 тысяч особей внесли свой вклад в опустошение, обгладывая остатки хрупкой экосистемы острова. Некоторые из самых редких форм жизни на острове Макуори могли выжить только на небольших огороженных территориях, построенных исследователями. Выживание двух видов орхидей, которые больше нигде в мире не встречаются, полностью зависело от вмешательства человека. Трагедия острова Макуори стала очевидной до боли. Оставление тысяч крыс наедине с пингвинами на маленьком изолированном острове вызвало настолько сильную цепную реакцию, что, казалось, даже само время не в силах было ее излечить. И весь масштаб ущерба, экологического, эмоционального и символического,
оказался более шокирующим, чем кто-либо мог себе представить. Смертельная цепная реакция, произошедшая на острове Макуори, была не просто результатом того, что слишком много животных съело слишком много растений. Ученые поняли, что стали свидетелями чего-то гораздо более опасного. Полномасштабный трофический каскад. Это научный термин, обозначающий цепную реакцию в экосистеме, когда изменения на одном уровне приводят к массовым непреднамеренным последствиям на всех остальных уровнях, и остров Макуори стал хрестоматийным примером этого, только гораздо худшим. Все началось с решения, которое в то время казалось логичным — привлечь кошек для борьбы с крысами и мышами. Но вместо того, чтобы решить проблему, кошки обнаружили, что морские птицы острова являются более легкой и беззащитной добычей. Популяция птиц сократилась. Затем последовал еще один шаг, предпринятый из лучших побуждений. Власти поняли, что кошки наносят огромный ущерб. Поэтому, начиная с 1985 года, была начата целенаправленная кампания по уничтожению. Они истребляли кошек одну за другой. К июню 2000 года, по последним данным, было вывезено 2479 кошек. Впервые за почти 2 столетия на острове не осталось кошек. Поначалу казалось, что план работает. На остров начали возвращаться виды птиц, которых не видели десятилетиями. Голубые и серые буревестники, исчезнувшие с главного острова, начали появляться вновь. Это было похоже на возвращение призраков на родину своих предков. Это было похоже на победу. Но природа приготовила еще один сюрприз. С исчезновением их основных хищников популяция кроликов резко возросла, превзойдя все, что когда-либо видел остров. И на этот раз их были не тысячи. Их было более 300 тысяч. Кролики пожирали все зеленое, от местных трав до мегагербов, пока от них практически ничего не осталось. Склоны холмов обрушивались под их собственным весом. Когда-то корни удерживали почву на месте, но теперь, когда на земле не осталось растительности, целые скалы начали рушиться в море. Вам не нужно было ходить по острову пешком, чтобы увидеть ущерб. Ученые, сравнив спутниковые снимки 2000 и 2007 годов, смогли оценить масштабы разрушений из космоса. Вернувшиеся птицы оказались в еще худшем положении, чем раньше. Да, кошек, которые могли бы на них охотиться, больше не было, но и безопасных мест для гнездования тоже не было. Кролики съели всю растительность, которая была необходима альбатросам и пингвинам для укрытия своих детенышей от жары, дождя или хищников, таких как поморники. Буревестники, пытавшиеся вырыть норы, находили только рыхлую, размытую почву, которая не держалась вместе. То, что должно было стать новой главой в истории дикой природы острова, обернулось очередной катастрофой. К настоящему времени ученые были вынуждены признать горькую правду. Это была не просто история о крысах, кроликах или кошках. Это стало результатом цепной реакции, вызванной тем, что тысячи крыс остались наедине с пингвинами на хрупком неподготовленном острове, за который последовали одно ошибочное решение за другим. Ущерб вышел из-под контроля, и полумер больше не будет достаточно, если мы хотим спасти остров Макуори. Следующий шаг должен быть смелым. И в целом этот отчаянный план к 2007 году превратился в сущий кошмар. Остров Макуори, некогда оживленный заповедник для пингвинов, морских птиц и редких растений, оказался на грани полного разрушения. Некоторые эксперты даже предупреждали, что без немедленного вмешательства остров может никогда не восстановиться. Это стало тем, что экологи называют экологическим кризисом, местом настолько разрушенным, что природа больше не могла исцелять себя сама.
Правительства Австралии и Тасмании поняли, что сработает только самое крайнее решение. Им пришлось вывести с острова всех до единого инвазивных животных. Не только некоторых из них, не только самых опасных, но буквально всех крыс, мышей и кроликов. Это был самый амбициозный проект по уничтожению диких животных, который когда-либо предпринимался. Он обошелся бы более чем в $24 миллиона и потребовал бы многолетних усилий, а также комплексных мер, включающих в себя все, от ядовитых шариков до вспышек вируса и специально обученных собак. Первая фаза была сосредоточена на кроликах, которые представляли собой самую большую и заметную проблему. В 1968 году ученые попытались использовать вирус под названием миксома, который сократил поголовье кроликов примерно до 20 тысяч особей. Но этого оказалось недостаточно. На этот раз они обратились к более смертоносному оружию – хелицевирусу кроликов, также известному как геморрагическая болезнь кроликов. В феврале 2011 года зараженная вирусом морковная приманка была разбросана по районам с наибольшей популяцией кроликов. Эффект был мгновенным и разрушительным. Вирус с безжалостной эффективностью распространился по колониям, и в течение нескольких месяцев популяция кроликов сократилась. Затем последовала атака с воздуха. Вертолеты, загруженные 300 тоннами ядовитой приманки, летали туда-сюда по острову, разбрасывая ярко-зеленые гранулы, которые убивали как кроликов, так и грызунов. Операция должна была быть проведена в зимнее время, когда большинство морских птиц находились вдали от острова, чтобы снизить риск случайного отравления местных видов. Но разбрасывания яда было недостаточно. Тысячи туш животных пришлось убирать вручную, чтобы защитить птиц-падальщиков от вторичного отравления. Рабочие потратили месяцы, собирая останки кроликов и грызунов со всех уголков острова. Тем не менее, самая большая угроза исходила от выживших. Даже одна единственная крыса или кролик, спрятавшиеся глубоко в пещере или забившиеся в скалистый склон, могли все испортить. Лишь горстка людей могла бы заселить остров в течение нескольких лет. Именно тогда была задействована самая элитная часть плана — собаки. 12 специально обученных собак-ищеек, включая спрингер-спаниелей, лабрадоров и терьеров, были доставлены на остров вместе с их дрессировщиками. Это были необычные домашние животные. Это были высококвалифицированные специалисты, которые могли учуять запах крысы за сотни метров. Это была решающая схватка. Самые разрушительные инвазивные виды против самых решительных усилий по сохранению, которые когда-либо видел мир. То, что тысячи крыс были оставлены наедине с пингвинами на маленьком острове, привело к катастрофе. Теперь, наконец, человечество пыталось все исправить. Великая охота собаки, прибывшие на остров Макуори в 2011 году, собирались приступить к выполнению самой важной миссии в истории охраны природы. Они искали последних выживших крыс, мышей и кроликов, которые могли разрушить весь достигнутый к настоящему времени прогресс. Каждая собака была тщательно отобрана и тренировалась в течение нескольких месяцев, прежде чем ступить на остров. Они также должны были быть выносливыми. О суровых погодных условиях Макуори с ледяными ветрами, ледяным дождем и грязью, в которую проваливаются ботинки, ходят легенды. Чтобы выжить и работать в таких условиях, собакам требовалась густая шерсть, сильные лапы и непреклонная решимость. Каждый день был борьбой со стихиями и временем. Возглавлял эту собачью армию лабрадор по кличке Вакс, работавший вместе с дрессировщицей Мелиссой Хоутон.
В их задачу входило обыскать каждый уголок острова. В итоге команда преодолела более 90 тысяч километров, что эквивалентно двойному кругосветному путешествию. Но на острове Маккуори было не так-то просто это сделать. Крутые скалы, скрытые долины, подземные пещеры и густая растительность превращали поиски в подобие поиска иголок в стоге сена размером с небольшой город. И достаточно было одной крысы, одной мыши или одного кролика, чтобы вся экосистема снова рухнула. Вот тут-то и пригодились необыкновенные нюхи собак. Они могли учуять крысиный помет недельной давности, учуять запах мыши, прошедшей несколько часов назад, или выследить кролика до его скрытой норы. День за днем команды карабкались по скалам, продирались сквозь траву и исследовали каждую пещеру и расщелину, которые могли найти в поисках каждого намека на запах. Переломный момент наступил в конце 2011 года, когда УЭКС сделала открытие, которое войдет в историю охраны природы. В глубине отдаленной части острова она обнаружила последнюю на острове Маккуори семью кроликов, взрослую самку и ее детенышей. Это открытие было одновременно захватывающим и пугающим. Захватывающий, потому что это доказало, что собаки могут находить даже самых хитро спрятанных животных. Пугающий, потому что если эта семья смогла так долго оставаться незамеченной, могут быть и другие. Это напомнило всем, что миссия еще не закончена. Поиски активизировались. Было привлечено больше собак, и команды работали круглосуточно. Каждое положительное обнаружение рассматривалось как крупная победа. Каждая территория, очищенная от запаха, была помечена как безопасная. Медленно, но верно сеть смыкалась вокруг последних выживших. К 2013 году собаки уже несколько месяцев не находили никаких признаков присутствия крыс, мышей или кроликов. Но пока никто не был готов объявить о победе. Остров преподал слишком много болезненных уроков. Они привлекли еще 3 собак-ищеек и продолжили поиски. Ставки были слишком высоки, чтобы допустить ошибку. Все это яды, вирусы, охота, разбитые сердца привело к этому финальному моменту. Шокирующие последствия того, что тысячи крыс были оставлены наедине с пингвинами на маленьком острове, поставили природу на грань. Теперь, наконец, казалось, что природа, возможно, получила второй шанс. Момент истины. 8 апреля 2014 года стал одной из самых важных дат в истории охраны природы. После 7 лет реализации самого интенсивного проекта по уничтожению диких животных, который когда-либо предпринимался, остров Маккуори был официально объявлен свободным от вредителей. Впервые за более чем 200 лет на острове не осталось ни одной крысы, мыши или кролика. Объявление было сделано после обязательного 2-летнего периода ожидания, когда не было замечено ни одного инвазивного вида. Это было не просто принятие желаемого за действительное. Это было основано на результатах самых тщательных поисков, которые когда-либо проводились. Собаки обследовали все возможные укрытия, а по всему острову было установлено чувствительное оборудование для мониторинга. Но объявление победы было только началом. Настоящим испытанием было бы то, сможет ли остров на самом деле восстановиться после 2 столетий опустошения. Ученые не были уверены, чего ожидать. Некоторые природные условия так и не вернулись к своему первоначальному состоянию, даже когда проблема была устранена. Затем произошло нечто экстраординарное. Первые признаки выздоровления были получены не от ученых, а от почвы. Растения, которые сохранялись живыми на небольших огороженных участках, внезапно начали самопроизвольно прорастать в дикой природе. Семена, зарытые глубоко в землю, некоторые из которых дремали десятилетиями, внезапно проснулись. Это было все равно, что наблюдать, как расцветает пустыня после дождя.
Мелисса Хоутон, кинолог, которая нашла последних кроликов, решила остаться на острове в качестве ученого, чтобы стать свидетелем преображения. То, над чем когда-то насмехались, как над красивым загоном, снова превращалось в нечто дикое, волшебное. Трава на кочках снова начала расти, достигая высоты, которая возвышалась над головами людей. Гигантские мегагербы, прославившие остров, начали отвоевывать свою территорию. Всего за несколько лет некоторые районы стали выглядеть совершенно иначе, чем те бесплодные пустоши, которыми они были раньше. Но не только растения возвращались к жизни. Птицы отреагировали даже быстрее, чем растения. Виды, которые боролись за выживание в небольших популяциях, внезапно снова начали гнездиться. Белоголовые буревестники, которые были на грани исчезновения в 2001 году, быстро увеличили свою численность. Голубые и серые буревестники, которые полностью исчезли с главного острова, вернулись и начали основывать новые колонии. Это было нечто большее, чем восстановление. Это было второе рождение. Восстановление птиц создало то, что ученые называют циклом положительной обратной связи. По мере того, как все больше птиц возвращалось в свои гнезда на острове, они приносили с собой что-то ценное – удобрение. Птичий помет обогащал почву питательными веществами, что помогало растениям расти еще лучше. Более крупные растения обеспечивали птицам лучшие укрытия для гнездования, что привлекало на остров еще больше птиц. То, что началось как одна из самых страшных экологических катастроф в мире, в результате которой тысячи крыс остались наедине с пингвинами на маленьком острове, наконец-то обратилось вспять. Но остров Макуори приготовил еще один сюрприз. Самые удивительные открытия были еще впереди. Шокирующие результаты были обнародованы. Спустя 10 лет после того, как остров Макуори был объявлен свободным от вредителей, ученые вернулись, чтобы оценить результаты, и то, что они обнаружили, потрясло всех. Масштабы восстановления были не просто удивительными, они были беспрецедентными. То, что начиналось как отчаянная борьба за исправление масштабной экологической ошибки, стало глобальным маяком надежды на сохранение природы. Остров Макуори, который раньше описывался всего лишь как симпатичный загон для скота, превратился в нечто, что может стать еще более впечатляющим, чем до появления людей. Трава на кочках стала такой высокой и густой, что исследователям приходится пробираться сквозь нее, словно они исследуют джунгли. А что скрывается под этой зеленью? Туннели пингвинов. Извилистые пересекающиеся тропинки, прорезанные в растительности, похожи на тайные шоссе, проложенные самыми преданными сторонниками природы. Даже самые редкие растения вновь обрели удивительную силу. 2 вида орхидей, которые сохранились только на крошечных огороженных участках, теперь встречаются по всему острову. Редкое растение Хуперзия аустралиана, численность которого ранее сократилась всего до нескольких растений, с каждым годом распространяется в новых местах. По оценкам ученых, в настоящее время на острове Макуори обитает больше местных животных, чем когда-либо за последние 150 лет, но, пожалуй, самым шокирующим результатом стало то, как быстро природа пришла в норму. Эксперты предсказывали, что на восстановление острова уйдет от 30 до 50 лет. Вместо этого всего за несколько лет стали заметны серьезные изменения. Популяции некоторых птиц ежегодно увеличиваются на 10%, что практически неслыханно в мире охраны природы. Успех острова Макуори уже вдохновил на подобные проекты по всему миру. Такие страны, как Новая Зеландия, в настоящее время используют эти стратегии для планирования масштабных проектов по ликвидации на более крупных и населенных островах, таких как остров Ракура-Стюарт. То, что произошло на одном маленьком острове в Южном океане, теперь меняет будущее охраны островов во всем мире.
Но безопасность острова по-прежнему хрупка. Сегодня остров Маккуори защищен системой биозащиты военного уровня. Каждое судно проверяется перед посадкой. Специально обученные собаки обыскивают груз. Каждое оборудование, каждый рюкзак и даже карманы куртки вычищаются и пылесосятся, чтобы не допустить проникновения вредителей. Урок очевиден. Стоимость профилактики ничтожна по сравнению с ценой другой катастрофы. Так чему же на самом деле учат нас шокирующие результаты того, что тысячи крыс были оставлены наедине с пингвинами на маленьком острове, что люди могут причинить огромные разрушения, но мы также можем быть теми, кто их восстановит? Остров Маккуори доказывает, что восстановление возможно. Какая часть истории острова Маккуори потрясла вас больше всего? Видели ли вы, как инвазивные виды влияют на природу в вашем собственном сообществе? Дайте нам знать в комментариях и поделитесь этой историей, чтобы напомнить другим о том, что возможно, когда мы боремся за планету.